ребят. А вы что здесь? Всем привет! О, ты в бензиновых очках, да? Приехали к адвокату. Сейчас будем встречаться со следователем. С ДБР. Да. Это самое. Ну, как-то так. Заходим к адвокату Сергею. Сейчас встретимся со следователем. Ну, а дальше посмотрим, что нам там следователь. Сейчас будет пояснение, объяснение брать с родителей, со всех присутствующих в том конфликте с Дженькой. Короче, ребятки, провели тут почти целый день в ДБР. Игорь написал. Короче, скажу вам так. Приехали к следователю. Следователь приехал в Запорожье, ДБРовский. Дали все пояснения, что, где, от чего, почему каждый. Игоря мама, Лерина мама, Игорь и Лера дали объяснение этому всему. Вот прокуратура военная, вот здесь были опросы. Сегодня какая ситуация? Скажу больше немножко. Сегодня должны были появиться Леонов и Ткаченко. По информации, Ткаченко уже был, а Леонов должен был приехать с утра, но не приехал. А почему не приехал? Пообещал приехать после обеда. Но у нас такое чувство, что у нас спина горит, что где-то вот этой окружности сидит Женька. Вот проехал и тихонечко это самое, и думает, блин, когда вы уже уедете? Мы первее приехали. Да, мы просто первее приехали. Ситуация, в общем, вот таким образом. Сейчас выйдет Сережа, наш адвокат. Да, вот вышли все эти самые, кого опрашивали, Лерина мама, адвокат и следователь. Сейчас Сережа даст вам немножко объяснения по этому поводу. Опросили как свидетелей в рамках уголовного производства. Следствие ведется. Где-то к середине октября уже будут известны результаты расследования данного уголовного правонарушения. Как бы следите за каналом. Обращайтесь, пожалуйста, к Сереже. Все будет в описании написано. Да. Обращайтесь, кому надо правовая защита и защита от оборотней полиции. Город Запорожье. Город Запорожье. Данные мы вам напишем там. Все, ребят, Строчки. спасибочки. А сделай фото, может, совместно.